тоска и зима полна азарта. Весна пришла сегодня к нам. Сегодня день 8 марта. Любимых, милых наших дам. Шагает в планете красавица весна. Расцвет и пробуждение земле несет она. Весной расцветают и ландыши, и сирень. И расцветают женщины в весенний женский день. Мы в день 8 марта весну красну встречаем. И с праздником весенним всех женщин поздравляем! Самых лучших и красивых, самых добрых наших мам. Наших бабушек любимых, что читают сказки нам. Самых умных и хороших школьных всех учителей. И девчонок наших славных, что все краше и милей. В женский день международный мы решили не шалить. Всех вас с праздником поздравить и концерт вам подарить! Древесные почки и полетят домой перелетные птицы. Одним словом, пробуждение весны. Уважаемые бабушки, милые мамы и сестренки, дорогие учителя, сегодня ваш день. Настройтесь все на праздничную волну. Только для вас прозвучат сегодня нежные, теплые слова и сердечные поздравления. На земле хороших людей немало, но для каждого человека лучше на земле мама. Много нам на белом свете, всей душой их любят дети. Мама,
В этом слове солнце свет. Мама, лучше слова в мире нет. Мама, на земле добрее всех. Мама дарит сказки, дарит смех. Мама, льется песенка ручьем. Мама, это мы о ней поем. Thank you.
никогда, чтоб всегда вы процветали во имя счастья и добра. Вдохновение художникам и поэтам.
знаю, потому что солнышко своими лучами заиграло. Наши милые женщины расцвели и еще прекраснее стали. А все почему? Да потому, что весной все просыпается и оживает. А ты разве не знаешь, что когда солнышко светит, все люди становятся добрыми и красивыми? Да, конечно! А еще потому, что на земле все начинает распускаться и цвести. Thank you.
Солнце светит ласковее и ярче, люди улыбаются чаще, а самые нарядные и красивые, очаровательные и милые, это же, конечно, наши учителя. Самый добрый день на свете, самый-самый светлый час. Дети все на всей планете поздравляют своих учителей. Вы все сегодня так прекрасны, так обаятельны, нежны. Посмотришь так сразу, станет ясно, вокруг дыхание весны. Так будьте счастливы, здоровы, за все беритесь горячо, а мы подставить вам готовы свое надежное плечо. Желаем вам в делах удачи, любви красивой и большой. Вы улыбаетесь, а значит, все в жизни будет хорошо. Всем было радостно, светло, хорошего вам настроения.